Всем привет! Вы на канале Константина Анушка. Всем привет, ребят! У нас сегодня новый день. И мы приготовили чупики. Самый лучший способ народный. Я не знаю, нам в прошлый раз помогло. Сегодня я тоже это попробовала. В общем, нужно на 1 столовую ложку сахара растопить вот до такого состояния и размешать в стакане теплой воды. И все это выпить залпом. Миля, ты сегодня пила такую штучку? Вкусно? Да, ну, по крайней мере, лучше, чем трава какая-то. Вот. И сделали вот такие вот штучки. Ну-ка, давай попробуем. Угу. Классно. Мягенький чуть-чуть. Мягенький? Как мягенький? Чуть-чуть. Да нет. Ты зубками так, трогаешь? не слишком жесткий. Угу. Вкусненько. Вот такое вот средство народное. Не знаю, мы в детстве тоже так же вот эти вот петушки делали из жженого сахара. Прям реально помогал. Не знаю, дай бог. У Мильки просто сегодня начался какой-то кашель непонятный, но он уже откашливается. Да. А мы же ей не давали уже конфеты. Сколько ты не ешь конфеты? Неделю, наверное. Месяц. Поэтому вот она прям, видите, как с удовольствием вот эти конфетки кушает. Вкусно? Вот такие вот. Кому на вооружение. Не знаю. Посмотрим, как будет эффект. Потом, конечно, расскажем. Арише надо такое, она же любит все есть. А ей нельзя. О, давай подарим ей такие. У нас, короче, какая-то эпидемия пошла во дворе. Очень детей много болеют. Именно вот такая же температура 39,5-40. Кашляет мой ребенок и кашляет. Все прошло, как бы. Тошнота, там такого ничего нет. После энтеровируса вот такой кашель. Ну ничего, мы сейчас пососем чупа-чупсы, да, дочь? Такое лечение Да, такое лечение я Люда. Хорошо такое лечение? На улице, ребята, пекло. Прям вообще. Сколько там градусов? 38. Ну, это у нас еще в тени там эта штучка. Настиралась я. И не знаю, идти или нет на улицу. Милька лежит уже в полуобмороке. Говорит, хочу гулять. Она хочет с кем-то гулять. Но она болеет. Сегодня вот Ариша, она же тоже болеет. Ну что, вот у Аришки нету кашля. И чё? Ну, потому что... Как и что? А если ты ее кашлем заразишь? Ну, если она мне соплями. Нет у нее соплей. Только одна гулять. Мильке говорю, давай позанимаемся. Не хочу, не хочу, не хочу. Короче, у нее наступили каникулы. А, Эмиля, давай позанимаемся немножко. А почему ты не хочешь писать? Ты в школу не пойдешь? Ну так, не пойду в школу. Ну ладно. Я тебя возьму вот в сентябре месяце в школу отправлю, и пусть они тебя там учат писать и читать. Не хочется ни есть, ни пить, ни заниматься. Миля не хочет. Говорю, давай немножко позанимаемся. Не хочет ребенок заниматься. Что делать? Вот как заставить? Никак. Вот с завтрашнего дня уже, наверное, начнем, потому что мы уже сделали очень большой перерыв. И нам нужно, чтобы мы не пропустили те знания, которые нам дал педагог в «Маленьком принце». Поэтому мы хотим, чтобы повторение, мать учения было действительно действенно. Мы идем? Куда идем? Мы варим пельмешки. Да? Хочешь пельмешки? Да. Бабушке спасибо, налепила нам много пельменей. Мы теперь, когда вот на обед, хотим... Кушать есть что, но сегодня хочется пельмешков бабушкиных. Кондер молотит, потому что очень жарко. Вот. Милька ждет, Давидка ждет, все ждем. Хотим есть. Да? Сейчас, 3 минуточки осталось. Очень жарко на улице. Всем привет. Мы купили арбуз. Сейчас будем разрезать, пробовать.
На улице я не знаю сколько градусов, но я еле пришла с магазина. Так, у нас 36 в тени. Еще солнце не пришло на нашу сторону. Очень жарко. Сейчас разрежем арбузик, посмотрим, вкусно, нет. Продают даже по половинке арбуза, потому что 250 тенге килограмм. Это вытянуло на 200 с чем-то. Говорит, хотите, мы вам, говорит, половинку? А как половинку? Он же грязный, его надо помыть. Вот такой вкусный. Все. Какой запах. Всем привет. Садись. Ложку возьму, хочу слушать. Можно? Так. Ложкой. Нет, ложкой ты не будешь больше. Сейчас ты сядешь сюда. Я разверну. Сядь за стол. Сказали, ташкентские арбузы. Очень вкусные. На днях кричала машина, что местные арбузы. Откуда местные арбузы еще? Только вишня поспела, местная. Все. Ну, хорошо. Сейчас тут твоя. Куда уже его девать? Да такая. А где вот это белое желтое пятно? Жестковато. Всем доброе утро. Всем привет. Всем привет. Мы позавтракали, идем в магазин Юмистек, где, ну давайте куда-нибудь, где продают, ну в общем всякие компьютерные там. Нам нужна мышка для нашего AirBox, для интернет-коробочки. То сломалась, мы ходим из одной комнаты в другую, переставляем. Уже надоело. Так мило. Очень жарко. Мильке хотела лосинки одеть. Она говорит, нет, мама, платье одевай. Ну, сейчас еще, сыночка, утро сейчас. Обед будет и будет душегубка. Да, я уже сегодня по магазинам с утра пробежалась. Быстро-быстро. Что у вас там? А, чешетесь? Там комары сверху. Это мошки, доченька. Вот, потянете хорошо. Хорошо? Это здорово, что хорошо. У нас, кстати, лавочки покрасили все. Также подрядчик. Вот по микрорайону все лавочки. Ну что, классно? Да. У этих прям лавочки покрасили и сзади, и спереди. Везде. А у нас только спереди. И, в общем, тут покрасили хорошо. А у нас уже white спиритом все разбавили. И уже лавочки не блестят. Вот. Но опять же, я была на даче, не проконтролировала. Здесь, видите, как лавочка блестит. А там нет. У нас она как морилкой измазана. Ну ладно, у нас мы закупили, Маша наша купила 5 литров лака по дереву. Потом можно будет лаком покрыть. Будет вообще на века. Машина Биби. Сейчас взялись за эти самокаты. По двое, если едут, штрафуют, прям останавливают и накладывают штраф. А на Каспи моментально приходит штраф. И им вбивают данные. Очень часто участились, что мопеды сбивают людей. На зеленый идут свет светофора, а мопеды не останавливаются и сбивают людей. И ничего им не инкриминирует, потому что это не особо тяжкий вред здоровью. Капец. Законы у нас, конечно, в Казахстане.
Маленькую сына. Вот эту большую не уцепишь. Ну давай. Видишь, она доченька слабенько. Поэтому. Вообще нереально. Ага, нереально выиграть. А может так поставить? Лохотрон. Теряли меня, что ли? Сонечка, наверное, в той стороне. Да. Мышки, иди. Мама, это что такое? Это для наушников. Прикольно. Штучки. Мама, смотри, какой красивый. Ага. И вот еще с Очень блестками очень. Какой классный. Пошли за Давидом. Где такой? Иди. Какой тебе нужно, да? Беспроводной. Сейчас. Это проводные сны, вот беспроводные. Это проводная. Что купили? Показывай. Кондиционер. Как его включить? Вентилятор, доча. Ой, классно, дует прям так, да? И заряжается с USB. Через USB. Я решила. И купили еще подружки. Дай посмотреть. Дай Даве охладиться. Ну не надо. Ничего себе он дует. Дует? Дует. О, Прям дует. дует хорошо прям. Прям дует. Стоит 1290. Недорогая. Доча, ты как собралась? А вот так. Я на платье сяду и все. Ну смотри. Оно капец стоит. Она еще горячая. Они горячие. Дай руку мне. Вообще. Скользючая. Круто! Залезай здесь полегче. Потому что там нету держалок. Ветерок прохладный, прям хорошо. Это в тенечке. Да, на солнце жарко, да? 9 июля у нас у Аришки день рождения. Сегодня у нас у Яночки день рождения. Яночку уже поздравили. Две сестренки. Яночке что, 14 сегодня? Да. 14 лет. А Аришке будет 5, 9 июля. Будем поздравлять. Вот купили подарочек. Но заказали, еще не привезли. Вот проплав. Вот так вот ходила здесь. На фонтаны? Ну да. Ага. Ну пожалуйста, мам. Можно? Вас сейчас на фонтаны возьми, вы там столько денег с нас с этого идти. Капец. Нет. Да, там и покататься, и мороженое, и пирожное, и вату. И... Я только вату и все. Ага. Ну что ты слово, мама? Все, ладно, успокойся. Пожалуйста. Купили мышку. Мышка сколько стоит? 200? Доча? 2200, да? Ну 1600, мне кажется, сыночка, она работать не будет. Так что мы средний сегмент всегда берем. Ой. Давай кондиционер сюда. Обратно отнесу в магазин. А? Отнести, дочь? Надулась, что я ей сказала, что на фонтаны. Доча, сейчас мы не пойдем на фонтаны. Все. Тема закрыта. Там очень солнцепек. Мы не взяли с собой панамочки. Давид ее хотел поймать. Но меня ничто не останавливает.
Вот она сидит неподвижно, я ее закрыли раз. Ну иди попробуй. Я же на даче ловил. Если она в меня пролетит. Ну да, с ними да. У нее же глаз там нет. А, нет, не закрыли, у нее же тут жопа такая. Ой, задняя часть у нее длинная. Не Бампер. маши там руками. Что ты ее отпустил? Она вцепилась в меня. Она так скрючила. Ты видела? Брат твой поймал стрекоза. Она так неприятно, это прям. Она цепляется ручками. У нее же, она же не видит ничего, у нее слепая зона там. Ну да, заднего этого вида нету. Покажи на камере. Че рот открыла? Давай. Что ты не выкладывай это? Че так разговариваешь? Кошмар стала разговаривать. Взрослая, что ли, стала? Кондиционер купили, сразу стало. Угу, крутышка. Кондиционер где мой? Не вентилятор, а кондиционер. А, вентилятор. Вентилятор. А ты думала, что кондиционер? У меня бантики. Бантики, только они распались, я их подую. Ой, как хорошо. Ой. Уже не буду на голову дуть, а то волосы попадут и все. И покрутит их вот так вот. Стиральные машинки, они постираются. Да, ну это ж хорошо. Вот так. Вчера постирали, сегодня постирали. Вот так вот. Решили Включаешь? больше пока не Вот так стричь её. включаешь, смотрите, вот так вверх. И он уже дует. Видите, она крутится вот это вот. Будешь расчесывать волосы? Нет? Нет. Не любишь так она. расчесывать волосы? Вот так. Вообще не любит волосы чесать. Такая проблема у нас. Мы только можем помыть их и распутать немножко. Не хочет. Плачет больно. О, даже вот так дуется. Угу. О, как хорошо. Ты на самом деле. О, Я заспотела. супер. Супер, супер, пупер, супер, пупер. Супер, пупер, супер, пупер. Что происходит? Что происходит? Что происходит? Это моя вода. Пожарили утром на завтрак еще раз блинчики. Вчера у нас были блинчики. Миля проснулась утром и говорит, есть у нас блинчики. Давидка сбегал тоже в магазин. Быстренько купил нам. Что купил? Сметанки и сгущенку. Да, да. Да, Сметану и сгущенку. Да. Да. Такой. А, да. Сметану и сгущенку. Приколисты. Да, сыночек. Да. Сыночек. Миля, вот мне неприятно, когда это делаешь. Что? Покажи ребятам. Там жук. Что я закажу? Вышли мы второй раз погулять. Ой, почему он меня такой быстрый? Давай, Эми, покажи, как ты вчера крутила. Чуть подальше встань. Ну, что подать? Вот так, да. Ну, чтоб тебе видно было. Не, так далеко сильно, Эми. Давай. О, уже почти Ну, доча, уже лучше, чем раньше было. О, видела сколько раз? Сколько? Много. Давай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Еще коленками умеешь, видишь? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12. Видишь, сколько раз? 12. Молодец. Тести. Здравствуй. Да, еще раз попробуй. Ты прям так классно это пузиком. Раз, два, три, четыре, пять. О, круто. Сейчас я вообще смешно буду. Да? Давай. Получается, сейчас.
Он чуть-чуть маловатый тебе надо. О! Тебе надо, знаешь, доченька, побольше купить. Угу. На сдачу привезти огромный для тебя. Угу. И будем тут вместе. Умничка моя. Ой, на ногах крутила. Круто, Я хочу молодец. кофе еще так. Круто, дочь, молодец. Привет, Ари! Всем доброе утро, у нас новый день. Вчера мы закончили видео на прогулке. Смотрите, что мне подарила соседка. Она заказала на Pinduoduo вот такой увлажнитель. Это вообще такой кайф в самую жару, когда он такой с подсветочкой. Видите? Такой портативный. Наливаешь сюда водичку. Фильтрованную, конечно же, чтобы не забились мембранки. Нажимаешь кнопочку, и он работает. Вообще кайф. Спасибо, Леночка, большое. Очень приятно. Вчера все мы заценили. Мы вчера прям как эти обезьянки. Вот она вот заказала себе на сайте Pinduoduo. Сейчас мы идем в магазин. Нам нужно купить картошку, помидоров нет. И зайти купить губки для посуды. Че, Милька, ты готова? Жарко? Ну, сейчас пойдем. Хорошо, что у меня кондиционер. Доча, это не кондиционер, это вентилятор. Переодевай носочки, неправильно дело. Видишь, рисуночек должен быть сбоку. У тебя он внутри. Переодевай. И прическу надо сделать. Я думаю, что носочки без разницы. Нет, есть разница. Если рисунок один, так не айкой. Что, ты не айкаешь, потому что телефон, да, стоит? Нет. Не больно? Уж мне больно. Сейчас принесу еще. Потому что сейчас валишь. Вчера. И позавчера. Что, рогокулю сделаем? Дай мне просто. Просто хвост. Ну, убери. Нет, один не получится. Такие же вот таких. Рогогулины хочешь? Ари, смотри. Все? А, я хочу в глаз. Извини. Все, готово. Прическа. У меня этот большой, а этот маленький. Ну, покажись. Ага, выпал, сейчас поправим. Надо было до этого пилить, да? Привет. Чего ты? Колбаска моя. Куда идешь? В Амир. В Амир, магазин. О. Пойдем. Цветочек такой, мама. Папка наш попросил ему кофе купить. Сейчас посмотрим, если есть кофе. Я хотела вот это посмотреть. Ага. Классное, да, это такое дерево? Не знаю, что за дерево. Такое, как пух. Вот. Может, И... это дуб? Нет. Решили мы сделать сегодня курочку с картошкой в духовке. Уха у нас еще есть, но дети не особо там уху старшие Я не кушают. хочу. Почему?
Почему это ты не хочешь уху? Не хочу. А? Не хочу. Погода отличная вообще. Пока не жарко. Решили сходить по магазинам. Говорю, сиди дома. Нет, я пойду с тобой. Вот так вот всегда дети с мамами. Я говорю, тащить тебя еще и... Пойдем вот так, мам. Нет, доченька, мы пойдем вот так. Почему? Ну, потому что так удобнее. Вот так. Так удобнее. Ой, колбаски. Так что все, сейчас идем кушать, готовить, и вечерком уже погуляем. День так и проходит. Уборка, стирка, готовка. И гуляние. И гуляние. И целый день прошел. Вот как-то так. Что-то я не пойму, у нас вот поле футбольное. Это что, наклеенная, что ли, штука? Все с этого лося. А, это другой вид наклеивают, белый. Видите, все. Короче, обдергали они. А я думала, покрашенная. Надо было им красить лучше. Сходили в Озон. А вообще, смотрите, как приходит. Это кошмар. Ну что это? Почему не упаковывается? Ну, вроде проверила. Все. Краска для бровей. Все есть. Вот. Я не знаю. Почему так приходит? Вообще Озон испортился. Разочаровал меня. О, картошка у тети Азизы. Подними. Отнеси тете Азизе. Скажи, у вас картошка потерялась. Иди. Никто тебя не зовет. Я вижу дождь. И пойдем потом. Были мелкие. Фиг нарисуешь. Ага. Желез дубовые такие. Давай, давай, еще. Офигеть, Эми. Давай, двигай. Все, отдохните, подыши. Доча, пошедшая. Штаны не потеряли. Да, вот так будешь делать, и штаны сползут. Риша. Ариша, вперед смотрите, не ударьтесь ни обо что. Ждете. Ариша, вперед смотрите. Да иди уже. Все, вы, по-моему, спать хотите уже, дети. Пойдемте. Нет. Купаться надо. Нет. Купаться. Нет. Ну давай, что, будем так сидеть? Сейчас Пошли вам домой. А если гром будет?